Уважаемые зрители, я вас приветствую на своем канале «Встреча у камина». И это обзор моей колоды, которая называется «Встреча у камина». Я решила назвать эту колоду так же, как называется мой канал. Колода состоит из двух колод, скажем так. Это колоды, которые дополняют друг друга. Можно их перетасовать, смешать и делать расклады на двух колодах сразу, да. А можно работать с этой колодой отдельно. И вот колода вторая, на которую я уже делала обзор, это летняя моя колода «Встреча у камина». А сейчас я сделаю расклад на зимнюю колоду. Ну, параметры я уже говорила. Рубашка, она состоит у меня из таких листочки клевера и снежинки. Я это совместила и сделала как рубашку на две колоды. Почему? Вот потому что колода зимняя и летняя. Картон я использовала очень хороший при печати, плотный. Тасовать карты хорошо. Хотите, я вам продемонстрирую на вот этой колоде, которую я уже сделала обзор на летней. Карты хорошо тасуются, ничего не мешает. Обычная хорошая типографская вырубка. Все здесь прекрасно. Добавить здесь нечего. Ламинацию я заказала не лаковую, потому что не люблю, когда карты блестят в раскладах. Что еще вам сказать? 7 на 10 размер. И у меня готовится к печати еще одна колода, которую я решила сделать немного крупнее. Все же, знаете как, вот буквально на 1,5 сантиметра я просто задала параметры 7 уже на 11,5. И немножечко по-другому смотрятся карты. Но неважно. Вот эта колода, зимний вариант моей первой колоды, сдвоенной, колоды компаньоны, встречи у камина. И мы сейчас с вами посмотрим значение каждой карты. Вы знаете, хочу еще добавить, что в этой колоде добавлены дополнительные 3 карты. Они не несут в себе других значений. Все сделано в системе Ленорман. Я посмотрю. На основных картах я не буду вот заострять ваше внимание, потому что, конечно же, значения карт в системе Ленорман, они неизменны. А вот дополнительные карты я поясню, почему я их сделала. Итак, вот она первая карта. Карта всадник. Вот он всадник. Да, еще хочу сказать, почему еще зимняя колода. Вы знаете, это как плюс и минус, как положительные и отрицательные значения. Карты летние– это одно, да, а карты зимние– это немножечко другое. Это немножечко со знаком минус. Это то, что может быть остановка, заморозка. Не произойдет того, что вы можете запросить по этой карте. Да? Вот всадник, смотрите, вот он мчится по такой заснеженной дороге, одет очень тепло. У него здесь вот сума переметная, в которой, видимо, вот и упрятаны письма, известия, да? Но вы знаете, конечно, очень мешает то, что дорога снежная и плохо проходима. То есть здесь, возможно, а, не ускоренная доставка, как по летней колоде, а именно доставка, которая задержится где-то в пути и будет доставляться медленно и долго. Карта клевер. Карта клевер, значения абсолютно те же, что в Ленорман. Но вот посмотрите, этот кустик клевера прекрасный, он усыпан снегом. И, конечно, это мешает ему выполнить свою функцию на полную, дать вам много таких маленьких, но приятных моментов, да. Ну, то есть все замедляется и не происходит так, как нам хотелось бы. Карта корабль, и вот он корабль, который буквально скован льдом. Он не может никуда поплыть, ни в какие дальние страны. У него обвисли паруса, потому что они были сначала, знаете, такие влажные, мокрые от соленых брызг вот этих моря, по которому он плыл. Но подул очень сильный северный ветер, температура понизилась, и паруса сковало льдом. Тоже, да, понятно, что здесь будет остановка. Здесь не произойдет какого-то переезда, перелета,
вы не поедете куда-то туда, куда вы хотели, куда вам было намечено или назначено, а, скорее всего, поездка не состоится. Как и не состоится, возможно, новые встречи, да, которые прослеживаются по карте корабль. И вот он, карта дом. Дом, как и в летней колоде, это у меня карта. Знаете, вот я люблю, чтобы дом был такой фундаментальный, чтобы он был большой, крепкий. И здесь, конечно же, тоже то, что зима. Смотрите, как здесь. Вот тропка к дому вот такая небольшая, незаметная, потому что кругом снега. Это тоже говорит о том, что, возможно, вам тяжело добраться до своего очага, до того места, где вас любят, ценят, уважают, где тепло, где всегда есть еда. И вот смотрите, труба такая большая, дым идет. То есть, знаете, как вот варят там м, обед, и вас ждут, и огни горят, но дойти тяжеловато. Вот почему здесь зимний вариант, да? И также карта дерева, заморозка. Дерево под снегом, оно сейчас, знаете как, ну не может в полную силу выполнять как бы свои функции. Он всех этих функций не несет в полную меру. Здесь все, конечно, встало на заморозку, все поставлено на паузу. И карта тучи. Карта тучи тоже, вот посмотрите, солнышко еле-еле пробивается. Оно все-таки раздвинуло эти тучи. Но из-за того, что тучи очень плотные, их очень много, солнышку тяжело пробиться. Вот он, зимний вариант туч. Ну и вот первая двойная карта, карта змея. Она тоже зимний вариант. Посмотрите, змея здоровье, как в первой колоде, и змея любовь. Но посмотрите как, змея здоровья, она спряталась, вот свернувшись калачиком в какую-то подкорягу, в норку в какую-то, потому что кругом зима и холодно, и ей, конечно, некомфортно как-то, знаете, идти лечить людей, скажем так. Вот. И здесь, конечно, говорится о том, что да, тяжело будет предпринять какие-то усилия, чтобы свое здоровье наладить или проверить. То есть вот значение карты тоже немножечко меняется. И змея-любовь, вот она пытается заползти к вам в дом, заползти в вашу душу, в вашу жизнь. Вот эта змея-разлучница, змея вот эта противная, какая-то соперница. Но опять же, зима, двери в дом закрыты, и исходя из этого можно тоже в раскладе это обыграть по-другому немножко. Карта гроб. Вот он гроб. Весь засыпан снегом, стоит такой несчастный, сиротливый. И вот то, что на нем, знаете, как в предыдущей колоде, в летней, плющом он обвит, а здесь плющ-то он весь пожух, он замерз. И уже, знаете, не показывает того бессмертия и того величия, которым плющ обладает, да? Ну и опять же, карта гроб, она несет в себе обычные значения по системе Ленорман, только с поправкой на зиму, только с поправкой немножечко в минус. Ну и карта букет, что тут объяснять? Розы, которые буквально в снегу лежат, кто-то этот букет бросил в снег. И это говорит о том, что до того вплоть, что не состоится ваш праздник, не будет вашего триумфа, не будет подарков, не будет гостей, не будет праздника. Но здесь тоже надо смотреть по картам, которые будут окружать. Ну и, конечно же, коса. Вот он, сноп колосьев, который уже даже перевязан веревочкой. И коса так вот в виде серпа здесь представлена. Она лежит уже без дела в снегу. Все говорит о том, что поле давно скошено, убрано. Здесь больше нечего делать. И вот этот последний сноп, он лежит сиротелый. Его просто не убрали из-под снега. Ну, значения тоже понятны, и с поправкой на зиму, конечно же, надо смотреть. Метла то же самое. Уборка, вот она уборка снега, уборка. Разгрезть снег нельзя здесь, его не разгребешь метлой. Но около дверей вот этот порожек обмести, чтобы снег не был под ногами, можно. И тут символ метлы какой?
убери ссор, убери снег из башки, убери то, что у тебя под ногами болтается ненужное, и иди дальше. Ну и значение, как всегда, в Ленорман карта метла, она что нам показывает? Мы с вами все это знаем. Так, и вот теперь еще карта двойная. Это птицы. Птицы. Это совы и птицы. Здесь у меня снегири. И вот они тоже. Здесь парочка. Как всегда, совы всегда представлены парой птиц, да? Значения те же самые, что и в обычной системе Ленорман. Ну и птицы здесь у меня снегири. Это зимние птицы. И вы знаете, вот в отличие от птиц певчих или тех же сорок, как у меня в первой колоде, снегири, они не настолько звучные, они не настолько говорливы, скажем так. У них такой, знаете, скрипучий немножечко, скрипучее пение. Я держала снегирей дома, парочку, я отлично знаю, как они переговариваются друг с другом. У меня была пара как раз мальчик и девочка. Мальчик был более разговорчив, девочка не очень. Но они, знаете, вот таким скрипом, они прямо говорили: «Меня зовут Галина». И они разговаривали, они привыкли за 5 лет у нас в доме. Клетка висела на кухне, над столом буквально. И папа всегда меня ждал и говорил: «Где Галка?» И они, видимо, привыкли, и в их скрипе прямо слышалось: «Где Галка? Где Галка?» И поэтому вот, как, знаете, тоже, как память о своем детстве, вот мне захотелось этих снегирей здесь. Они вот такие скромные, не очень говорливые. Они будут разговаривать, да, по карте птицы всегда идут разговоры, обсуждения, диалоги, правда? Но здесь не будет такого бурного обсуждения, как у певчих птиц или у сорок тех же. Немножечко здесь меняется. Карта ребенок. Посмотрите, я решила изобразить здесь ребенка. Он идет к вам в дом. Вот эта новость, вот это такое новая новость, неожиданность какая-то, она в дом идет. Но вы видите как? Тоже зимняя такая дорожка, мало протоптанная к вашему дому, куда эта новость не быстро будет идти. Ребенок не так скоро вот этой своей новизной войдет в ваш дом. И карта лиса. Посмотрите, она почти не отличается от той карты, которая у меня в летней колоде. Лиса бежит, у нее цель, у нее вот эти глаза сосредоточенные, уши у нее навостренные, потому что она слышать должна везде и все, любой шорох, чтобы броситься на добычу. Ну и все значения карты Ленорман здесь понятны. Ну, единственное, да, с поправкой на зиму, то, что дорога зимняя, сугробы высокие, ей очень тяжело здесь. И вот эта цель по лисе, или эта работа, которую она собой представляет, работай, негр, работай каждый день, здесь немножечко тоже замедляется, здесь так не прослеживается. Карта медведь, и вот он медведь, который смотрит своими маленькими глазками, как буравчиками, он смотрит на нас, и всей своей мощью он говорит: «Я главный, я хозяин и царь во всем, в лесу, в своем руководстве какой-то компании, как начальник». Здесь тоже все ясно. Но зима, и тоже он, знаете, такой немножечко не такой воинственный, ему тяжело. Он зимний вариант, да, и здесь нужно тоже делать поправку на зиму. И если мы смотрим какого-то начальника, то, наверное, он не так грозен, как летний вариант, когда мы будем смотреть. Ну и вот она, карта звезда или звезды. Здесь, видите, как зимний вариант тоже. И здесь я решила, что нужно показать не одну путеводную звезду, а множество вариантов. Вот они звезды, и вы пока еще, возможно, только выбираете свою главную цель. Вы только еще наметили, но еще точно не поняли. И поэтому вот здесь немножечко такое, знаете, множество звезд. И нужно определяться, еще вы не дошли до цели. Но карта аисты тоже, посмотрите, разрушенное гнездо. И вот этот бедный аист, он остался один, видимо, пара улетела, его
возлюбленная улетела в какие-то дальние края, в теплые. Он остался на разрушенном гнезде. Он вроде как и призывает свою возлюбленную: «Подожди, я лечу с тобой». В то же время он пока не может, он не решается отойти от привычной жизни, которая была летом. И здесь, конечно, показано то, что вот тоже на заморозке, да, вот как я люблю сказать, на заморозке все встало на паузу. Он не знает, как ему быть, он мечется, то ли остаться в гнезде, то ли все-таки улететь. Понимаете, вот этот выбор семьи, когда семья что-то выбирает для кого-то из своих, да, домочадцев, либо домочадцы уже кто-то из них выбрал свой путь и вот улетает. Он пытается вылететь из гнезда. Тут значений тоже может быть разных много. И вот она собака. Как я уже говорила в предыдущем обзоре, я не люблю собак, которые сидят на цепи. Для меня это неприемлемо. И здесь собака, да, она охранник, она верный друг. Все, знаете, такие соблюдены традиции в системе Ленорман, но она сидит не привязанная к дому. Она в любой момент может сорваться. Почему? Вот еще знаете как? Зимний вариант. Это что говорит? Это говорит о том, что в любую минуту ваш верный друг может куда-то сорваться и от вас убежать. Что-то может произойти не совсем правильное для вас, но для друга это будет, ну, для него это будет верный вариант, а для вас это будет не очень хороший. Ну и вот она, карта башня, тоже она как бы над городом возвышена, как у меня в первой колоде, но здесь, смотрите, тоже она покрыта снегами, и путь к ней вот очень такой трудный, нет здесь никакой тропинки даже, какие-то одиночные следы вроде, и нет никакой карьерной лестницы, карьерного вот этого роста по этой башне, скорее всего, человек не добьется. Значение карта башня здесь отрицательном плане. Ну и сад. Сад в зимнем убранстве, но это не мешает красиво пройтись вечерним садом, прогуляться или парком, как вот здесь, да, горят красивые фонари, гуляют люди, дорожки расчищены, да, но везде лежит снег, и это тоже говорит о многом. Поставлено на паузу общение с людьми, какие-то поездки на дачу, допустим, или в зимний лес, они тоже отложены до лучших времен, потому что лес полностью погружен в снег, и там нет тропинок действительно расчищенных, придется пробираться по сугробам, а это не очень комфортно. Здесь немножечко все тоже стоит на паузу, на такую вот зимнюю паузу, зимнюю спячку. Действительно, мне кажется, зимой у нас немножечко притупляется и общение с друзьями, какие-то встречи с ними, да, возможно, какие-то походы у нас. Кто-то ходит на лыжах, допустим, но ходит на стадионе. Он не каждый рискует поехать в лес на лыжах, правда? Поэтому здесь вот по карте сад вот это и идет. Карта гора, тоже заснеженная, вершина очень такая дальняя и неприступная. И вот здесь тоже, вот она тропка все-таки есть, но куда она выведет, дальше она теряется. Здесь еще как-то натоптали, вот они, следы есть людей. А дальше путнику придется идти наобум, одному, понимаете? Тяжелый путь, препятствие большое, такое серьезное, поэтому здесь вот так гора в снегу, и нужно как-то решиться на то, чтобы ее преодолеть. И карта развилка тоже, ну, самое обычное значение. Вот две дороги, одна приведет вас к дому, а вторая уходит туда далеко, в лес, и непонятно, куда она приведет, и вы не знаете, возможно, вам и не нужно в этот дом, вы выбираете какой-то свой путь, который нужен вам, но пока не решаетесь, то ли идти в этот дальний путь, то ли все-таки свернуть к дому, переждать, отдохнуть и потом только, собравшись с силами, идти дальше. Выбор пути. Мешает снег, мешает сделать быстрый правильный выбор. Карта мыши, и вот эти мыши несчастные, маленькие, мокренькие, снег их засыпает, а они нашли вот эту горбушку хлеба и не могут ее поделить, они просто дерутся за нее, понимаете? И вот здесь вот значение карты мыши
Ленорман, оно, конечно, в полную меру ощущается. Это драка, это укусы, это неприятности, это дележка, да. Ну и, конечно, да, здесь, наверное, нельзя будет сказать по этой карте, как вот в летней колоде я вам говорила, карта мыши для меня это еще накопительство, это запасы, даже вот не накопительство, а запасы, которые делают мышки в своей норке, чтобы не голодать, да. И вот здесь, конечно, они дерутся. Кто из них будет сильнее, тот эту горбушку и утащит к себе. Сердце. Сердце на снегу. Вот оно, припорошенное снегом, забытое кем-то. И здесь, конечно, значение. Да, сердце, ваше сердце сжалось от холода. Оно не может излучать добро, тепло и любовь. Вот, пожалуй, что еще скажешь? И вот оно, кольцо, которое тоже лежит на какой-то скамейке, оно забыто. Здесь говорится о том, что не будет подписания договора, не будет согласования, вот не будет этих документов, которые вы будете обсуждать и подписывать. Вы не придете к решению нужному всем. Карта-книга. Тоже вот она засыпана снегом, видите? Какая-то такая интересное окно здесь почему-то открыто практически полностью и, видимо, задувает снег ветром. А книга-то открыта. Вот посмотрите, ведь в первой колоде у меня книга закрыта. Это там такой фолиант старинный, который нужно, прежде чем открыть, еще и как-то обтереть от пыли и от таких паутины, от сильной. И только потом, открыв книгу, вы там найдете нужные вам вещи. А здесь книга уже открыта. Бери, пользуйся, изучай. Но при этом, прежде чем до нее добраться, нужно вот, знаете как, будет холодно, будет непросто найти нужную страницу, потому что все заледенело, и страницы, скорее всего, покрылись такой, знаете, изморозью, уж не скажу, льдом, конечно, нет, но вот такой налет маленький снежинок, конечно, есть. Это говорит о том, что знание будет получить нелегко. И вот оно письмо. Письмо тоже брошено. Не стали люди заморачиваться тем, что эта информация четко конфиденциальна для них. Они не прислушались к своему чувству, что нужно это сохранить в тайне. Письмо оставлено как для всех на показ. И это говорит о том, что для вас будет здесь информация не важна. Ну и мужчина и женщина. Мужчина и женщина. Обычные, да, в колоде Ленорман персонажи, мужчина и женщина. Что здесь скажешь? Вот они тоже у меня, они такие среднего возраста. Я уже говорила, я не люблю молодых в колодах, потому что это несет определенную другую задачу, я бы так сказала. Здесь же вот они, мужчина и женщина. И дальше лилии. Лилии, вот они лилии, которые брошены тоже на снегу. Здесь одна ветка лилии, она красная. Вот знаете, можно сказать, что здесь прослеживается и вот с картой сердце. То есть любовь, поставленная на паузу, еще и можно так сказать. Да? Ну, а по лилиям я здесь не стала делать вторую карту лилии, как в первой колоде. Здесь лилия, карта в единственном экземпляре, то есть на ней, конечно, будет нужно смотреть, как в обычной колоде Ленорман. А солнце, вот оно, зимнее солнце, оно такое приглушенное, оно холодное, и светит оно, видите, пробивается вот из-за заснеженных деревьев, и кое-как оно освещает вот этот зимний лес. И, конечно, здесь тоже говорится, солнце не светит вам сейчас на полную катушку, оно не обогревает вас, оно не светит вам, вот не обволакивает вас теми лучами солнечными, которые есть у солнца летом. Карта Луна. Мне кажется, здесь тоже все понятно. Зимний такой пейзаж, замороженный, все ели покрыты снегами, и вот эта холодная луна освещает все вокруг.
Ну и карта, конечно, понятно, что несет в себе значение Ленорман. И если, знаете, здесь говорить о ваших эмоциях, то, конечно, надо сказать, что ваши эмоции не бурлят. Они, знаете, такие рассудочные, холодные и не несут вот той эйфории и того романтизма, который мы привыкли просматривать по карте Ленорман. Ну, еще могу сказать, что это же карта еще и ремесленников, правда? Мы иногда смотрим по работе и просвечивается то, что там ремесло какое-то, у вас в руках ремесло. И здесь, конечно же, можно сказать, что ремесло у вас поставлено на паузу. Почему-то вы сейчас от него отказываетесь, почему-то вы не работаете вот с тем любимым занятием, которое у вас есть. А, карта ключ. Вот он ключ с замком. Причем он крепко сцеплен с замком, с данным, видите, цепью. Не так, как в летней колоде. Есть множество решений. Здесь четко и ясно сказано. Ты знаешь один путь решения этой проблемы. Не отступай от него. Потому что другие пути заведут тебя неизвестно куда. Карта рыбы. И рыбы, вот они какие. Я решила, что здесь нужно рыбы сделать. Вот в этом ограниченном пространстве, в ведре, рыбы уже словлены, и они даже заморожены. Зима, и они уже заморожены. Они не плавают, как в первой колоде, живыми золотыми рыбками. И здесь тоже ограничения, да? Ограничения в том, что вы получите, какие финансы, ограничения, возможно, в вашей работе будут какие-то с вашими коллегами, потому что по карте рыбы ведь тоже есть рабочие моменты, мы смотрим, да? Ну, то есть здесь, конечно, финансы в ограниченном количестве, ваши эмоции тоже будут ограничены. И карта якорь. Вот, знаете, ну, можно поспорить, но мне показалось, так будет более четко, более надежно. Вот все стоит на якоре. Вы понимаете, вот эти, опять же, паруса, как в корабле, да, они приспущены, и они наполнены не ветром, а они наполнены льдом. Обледенелый парус, который вот буквально обвис, и вот этот баркас, который стоит, вот вроде вот волны, они как бились об него, так и застыли. Все встало на заморозку, все встало на зимнюю стоянку, и этот якорь выкинуло не просто якорем, а еще и человек, который его тащил, чтобы заякорить эту шхуну свою, он уже в изнеможении тоже лежит. Он замерз, он буквально мерзает в лед. То есть здесь настолько тяжело, трудно. Не будет здесь особого никакого движения, если это посмотреть работу, да, вообще все встанет на якорь. Оно тишь, оно буквально вот штиль полный. Здесь вот замерзшие эти все буруны воды, но говорится о том, что очень все серьезно. Ну и последнее это карта крест. Вот, ну ничего такого, да, тоже надо смотреть по значениям. Ну и на этом я с вами прощаюсь. Я надеюсь, вам понравилось. И до новых встреч. Буду рада за обратную связь, ваши мнения о колодах, и об одной, и о второй. Ну и действительно, до новых встреч. Ваша Галина.